Тримай хвилю Радіо Миколаїв! Всім ще раз доброго ранку! З вами Сергій Нетенко на Радіо Миколаїв ФМ. Ем, сьогодні у нас, знаєте, така спортивна година. Ми вже поговорили з Іваном Дроздом, е, тренером з карате. І, до речі, ще раз вихова... ну, вітаю вихованця СК Фортіс спортивного клубу Артема Середо. Він у Болгарії в Софії, столиці е, виборов золото з карате перше. Перше в історії Миколаєва золоте з карате. Ура! Так. Ну, якщо продовжувати тему спорту, то треба зазначити ну, спорт і здоров'я. Я б так висловився. Зазначити, що у нас якось був інструктор з йоги, В'ячеслав Камінєв, і він ну, розповідав багато там цікавих речей, там багато було питань, ну, як, як завжди, так? Добре, але він сказав таку річ, що. Яка проминула просто мене у мене в голові вже пізніше, знаєте, як жарт, який доходить через 2-3 хвилини чи пізніше. Він сказав: ну, я сплю там 3 години на добу і відчуваю себе нормально. Я так послухав, покивав головою так, а потім на наступний день, що? Стоп, 3 години на добу? Та як це можливо? Ні, стоп. Стоп, і знаєте, це така річ, яку не уточнив, ви хотів взагалі запитати і поговорити на цю тему. Я учора гуглив, ну, в інтернеті дивився інформацію, як можна спати, там є. Е, поліфазний сон, це така назва є. Це сон, коли ми можемо спати менше п'яти годин на добу, і при цьому, при цьому нормально собі відчувати. Але В'ячеслав взагалі спить три години на добу. Я от хочу розібратися оці крапки над і наставити, поставити і розібратися, чи таке можливо, чи таке неможливо. І взагалі, якщо можливо, то як можливо от, бути нормальною людиною здоровою і спати всього три години на добу. Може, ми зараз і навчимося цього. Тому з нами зараз В'ячеслав Камінєв, інструктор, тренер з Його, привет. Привет, привет. Ну что? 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 Я так, знаешь, я тебе не запытал в прошлый раз, почему-то я, знаешь, так пропустил всю тематику. Сейчас я хочу поднять это вопрос. Ты, давай, ты спишь три часа на день, правильно? Ну, я сплю даже бывает и меньше. То есть, в среднем, давай, на этой неделе я спал два часа где-то так получилось. Угу. Никого не уговариваю так делать. То есть, это просто уже мое определенное состояние. Угу. Uh, например, Бывает, что-то меня выбивает, и тогда мне приходится спать как обычному человеку больше, и все равно у меня состояние невыспанности идет, усталости. То есть задача, на самом деле, сон это просто уже следствие, то есть всего остального. Это uh -huh. как бы показатель, это сказать, да, то есть следствие моей жизни. Критерий сна это показатель того, вообще, как живет человек, на самом деле. Когда мне было лет 26, наверное, я спал, наверное, по часов 14-15 и я не высыпался, потому что в моей жизни были определенные события негативные, я был в таком состоянии, там, в общем, было очень много проблем. Uh -huh. И сейчас, то есть, это просто мое привычное состояние, потому что я нахожусь, как бы сказать, критерий сна в моем понимании, это твоя гармония с пространством, uh -huh. с нашим миром. То есть, это просто мое состояние, uh -huh. то есть, задача человека максимально быть в гармонии. Как мы говорили в тот раз, да, медитация позволяет этому uh -huh. там. способов привести себя в порядок на самом деле очень много. Что значит привести себя в порядок? Максимально собрать свое сознание то есть быть здесь и сейчас, внутри себя вот это и есть спокойствие. Например, почему у людей бессонница? Почему? Потому что человек не может перейти, как бы фаза сна есть, да, глубокое погружение в подсознание и вот поверхностный слой. А поверхностный слой это там, где кишит все твои программы, суета, проблемы, мира, ну, то есть мироощущение вот немножко, то есть поверхностное. Сметя в голове, да? Да, сметя, да. То есть получается, человек не может заснуть. Почему от бессонницы? Потому что он не может отпустить какие-то ситуации. То есть он в течение дня себя пораздавал. Задача максимально, то есть перед сном, если делать какие-то даже практики небольшие, то идет расслабление. Uh -huh. Вот заметьте, вообще все моменты расслабления ведут к чему? Ты собираешь свое сознание. Что это значит? Как бы объяснить. Сбор сознания это и есть, когда ты в голове отпускаешь все. Uh -huh. Мы так устроены люди, мы все тянем, да, то есть мы все тянем за собой. То есть чем uh -huh. получается человек, который меньше всего заморачивается, не парится на какие-то вещи, вот такой там условно говоря, поверхностный он, то ему легче жить на самом деле. И не факт, что он такой, самое главное, смотреть, наполнилось человека изнутри, то есть человек внешне может быть там немножко агрессивен или еще как-то себя вести, а в душе, в подсознании, то есть он насобирал много светлых образов условно. Основна позитива, давай так називемо. Да? Тобто, я стараюсь максимально проще говорити. Так, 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 простіше. Слухай, поліфазний сон це така штука. Там ми спимо, ну я про систему, яку читав в інтернеті на лайфхакері, лайф три з половиною години вночі спимо, потім три рази по 20 хвилин у день. І це от такий поліфазний сон. Це щоб бути. Бути в нормальному здоров'ю, все інше. От я зі свого досвіду скажу, що я колись вважав, що я дуже люблю спати, як мінімум 10 годин на добу, але чомусь завжди якась втома була чи голова боліла. Потім я вирішив спробувати спати 7,5 годин на добу і почав відчувати себе краще, реально краще. Наприклад, Дональд Трамп він спить менше п'яти годин. Там, якщо в історію поринитись, Нікола Тесла, Леонардо да Вінчі, це ті люди, які спали менше п'яти годин і нормально себе відчували. Добре. Ну, за них я не буду говорить, но Дональд Трапов нормально себя відчуває. У тебя еще меньше. При том, что, вот смотри, суть, как бы, с чего с человеку стоит начать. Стоит начать просто того, чтобы вкладывать свое время, деньги и все остальное в тело, ум и душу. То есть это первое. Когда ты начинаешь заниматься телом, своим сознанием, Слушай, развиваться... А, э, вы вообще пробывали, а давай конкретнейшее. Так что ну, чеплю, вот чем... Еще... Конкретно, вы утром встаете, поднимаете свою попу, идете на пробежку. Можно там пойти побливаться на речку, позаниматься йогой. Я не против фитнеса зала, но просто я считаю, что максимально человек должен делать ту нагрузку или что-то для тела то, что способствует его как бы сбору сознания, а не наоборот его раздает как бы эм... суть вот вообще всего я пытаюсь донести сон это как э, условная не борьба не противостояние с этим с этим миром то есть чем больше у вас каких-то догм, стереотипов страхов э, больше каких-то ложных убеждений суждений то есть чем вы ну вот то это вас разделяет с этим миром соответственно не дает состояние спокойствия гармонии и угу. так далее всему то есть это потеря энергии постоянной а чем ты меньше паришься там ругаешься с кем-то беспокоишься выясняешь отношения то есть чем больше принятия то есть условно тем короче лучше качество твоего сна здоровья жизни благополучия то есть там финансовая сфера во всем то есть, угу. это проявляется во всем то есть задача каждого человека научиться принимать вначале себя Свое окружение и постепенно будут идти изменения. Потому что люди приходят ко мне там за секретом счастья. Ты же читаешь лекции и еще Да, я читаю очень много чего рассказываю, угу. много чем занимаюсь, то есть поэтому все ищут счастья. Но проблема в том, что то есть, мы пришли на планету Земля, да, уже. То есть мы должны жить в радости, условно. Это первая ступенька условно люди не могут ее никак пройти, потому что каждый чем-то недоволен. Сколько судеб, сколько людей, все чем-то недовольны. Тому не хватает мужа, тому жены, тому ребенка, тому там, 100 тысяч долларов, тому еще чего-то. Первая задача максимально э, принятие, пойти, пройти фазу. Ну, это проще сказать, да, то есть для этого человек должен заниматься и вкладывать свое тело, воспитывать себя, да, то есть там пришел ко мне на йогу, в планку стал, и воспитываешь себя чем? Идет ломка, несогласие, там, нежелание, там, идет какой-то боль, дискомфорт. Ты должен этот порог преодолеть. Так же самое в жизни. Не всегда бывает, условно, все хорошо. И... Угу. То есть это первое, что человек должен начать. Закаливание. То есть это, условно, переключиться с внешнего мира на себя. То есть себя любимого. Начинать себя любить, принимать себя, что-то делать для себя. Развиваться. Это уже там лекции, какая-то информация, пожалуйста, то есть сейчас всего полно в интернете. Все, что способствует вашей психологии я, я не могу сказать по поводу психологии, если кому-то помогает. То, то есть, разностороннюю информацию, пожалуйста. Чем шире восприятие мира человека, тем, то есть широта его, как бы сознание. То есть условно человек вот начинает жизнь и мы как по этажам вот живем и постепенно поднимаемся. То есть чем ниже этаж, тем ниже обзорность, да? Человек на втором этаже не может видеть далеко. Соответственно, человек на девятом этаже уже может видеть шире. То есть это степень широты сознания для этого пожалуйста то есть все что способствует расширению любая информация эзотерическая там не эзотерическая психология пускай все что способствует набору каких-то э, знаний то есть приветствуется и третий момент душа да то есть это набор позитивных файлов что это такое все что способствует как бы условному состоянию позитива то есть все это хорошо внешние атрибуты там поехать там на какую-то Гору, я не знаю, поехать в Талант отдохнуть или еще куда-то. Ну то есть это какие-то. А можно простише, можно прийти. На вот, речку. У нас очень да, в Николаеве много интересных мест, где можно хорошо провести uh -huh. время. То есть максимальный набор позитива. Это внешний фактор. И самое главное внутренний, то есть это изменение себя, то есть раскрытие каких-то внутренних потенциалов для себя. Слушай, а еще такая штука, и часто люди не могут заснуть. Ну я, например, вот. Ну, мені іноді доводиться по 15, по 20 хвилин лежати просто у ліжку, а потім, знаєш, така, такі шуми головини так заспокоюється, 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 я засинаю. У мене є декілька друзів, які засинають за 30 секунд, може. От вони можуть щось говорити, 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 заплющують очі, і так пух. Комп'ютер вимкнувся. Я не знаю, что за волшебство. Ну, это не то что волшебство, это просто, смотри, человек может в течение дня себя раздавал, раздавал настолько. Вот, и заметь, как можно критерий оценить твоего, как бы согласия с этим миром или там гармонии. То есть, если у тебя плохое настроение, то значит что-то идет не так, и соответственно потом у тебя уходит энергия, силы, и ты такой, о, мне плохо, надо отдохнуть, лёг. Поспал. Момент сна, что происходит. Человек полностью погружается в себя и в этот момент, то есть, если пройти как бы внешний слой сознания, он погружается очень глубоко внутрь. Uh -huh. Там тишина. То есть, и там он с миром уже становится единым целым. На время заряжается энергией и потом опять поднимается, и решает свои проблемы. Вот такая череда событий. Слушай, я еще про это окремо хочу поговорить, ну, трошки. Но ты мне скажи, вот как вот эти миски заспокоить, если вот 20 минут лежишь, или 30, или что-то такое, а он шумы, шумы. ну, я Нужно вважаю, что… Нужно чего-то начинать, нужно как бы понимать, смотреть. есть причина – следственная связь, да, то есть там просто тупо там что-то делать, какую-то медитацию, действие, это хорошо, но важно выявлять причину своего несогласия или борьбы или что. То есть, тобто, якщо, э... якщо не может заснуть, то... Всегда людьми... есть причина какая-то. Так, есть, пытаемся, почему? Почему я расту, меняюсь, то есть, Потому что первое, у меня есть момент наблюдения за собой и осознанность. То есть я самокритично отношусь к себе. И мое сознание нацелено всегда на рост. То есть подсознательно всегда стремлюсь, э, какая-то информация мне, мне начинает приходить. То есть если я что-то не понимаю, почему в моей жизни происходит, или я что-то не принимаю, я нацелен на то, чтобы это как-то вот, э, решить эту проблему. То есть и я всегда знаю, над чем я работаю. То есть у меня разбуди в 2 часа ночи, и спроси. Что ты сейчас прорабатываешь в себя, какое качество меняешь? Я всегда скажу четко, Я что буду. со мной не так. То есть то же самое происходит у тебя, видно идут какие-то моменты внутреннего. несогласия, беспокойство, там еще чего-то, и это способствует тому, что, то есть тебе нужно чуть больше времени, чтобы расслабиться. То есть это умение управлять своим сознанием. Поэтому медитация, если ты практикуешь, ты постепенно будешь учиться управлять своим телом, да, то есть там что такое вот йога, что такое медитация, это умение хотя бы просто, то есть расслабить какую-то мышцу в себе, то есть условно там э, привести себя в порядок, там, снизить давление даже, то есть ну, много чего можно управлять, учиться управлять своим телом. Поэтому, если ты не можешь заснуть, ты можешь закрыть одну ноздрю, подышать капалабхати, левой ноздрй, идет. Расслабление я на передачу. О, стоп, стоп. А вот Цена на в статьях в интернете читал. Мы прокрываем левую ноздрю. Нет, правую. Смотри, правую, вот у нас правую, есть правую. левая, правая часть тела. Да, левая так. отвечает там, как говорят, женское, правое мужское. То есть, правое это бодрствование, левое это успокоение, расслабление. В течение дня у человека чаще одна ноздря э, ну, активно работает, если ты понаблюдаешь, другая более хуже. То есть мы то есть техникой, что заставляем себя расслабиться. Каким образом? Закрываем правую ноздрю и активные выдохи животом через нос, копала дыхания, способствует. М -м тому, что идет расслабление. Тобто обхал то то... ты можешь да, навозить. Да, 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 диафрагму, живить надоваемое, да, так? Да, угу. да. Дыхание. То есть, и ты будешь расслаблять. Можешь подышать, шотхана, пранаяма, Это тоже. Это, мне все моя жена рассказала про это дыхание. Ни с какого интернета я не брал. То есть, <связано> да, угу, угу. Она мне показала эти техники э, там по очереди закрывать э, ноздри. И то есть идет тоже. Это монотонное выполнение практики, которое <связано> способствует моменту, то есть, твое сознание начнет тормозиться. То есть, как тормозиться? Вот, допустим. Вот есть бутылочка с водой, есть не дырочка, то есть идет отток где-то энергии, где-то за что-то ты там паришься, переживаешь, так, так, так. или даже это уже может, ты уже забыл, ну, где-то там оставил себя в какой-то ситуации. Так да, сейчас? да, что-то вот где-то. И момент этих практик, ты тормозишь сознание, то есть обливание это тоже торможение сознания, молитвы, медитации, то есть… Кожные свои, я считаю. Каждое свои, да, mm -hmm. но это все костыли условные, на пути они нужны, то есть мне потребовалось 4 года, чтобы прийти к этому состоянию, и… Это только начало, это не предел. То есть каждый раз что-то я с чем-то справляюсь, иду к чему-то большему. критерий всегда это мое состояние. Вот я работаю в основном в Херсоне 4 дня. Я просыпаюсь в 2, в пол третьего еду в Херсон, приезжаю в Николаев, и мне еще до вечера работаю, ложусь спать около 12. Вот эту всю неделю я спал по 2 часа, реально. И сегодня в пятницу, вот сегодня утром обычно бывает у меня раньше, в пятницу я просыпаюсь, mm -hmm. как бы. Ну, это уже в Николаеве остаюсь. Разные состояния. Вот эта пятница это была плюс-минус, э, потому что в себе я заметил определенный момент внутренней борьбы с миром. То есть, вот как, что я с чем-то. То есть, внешне я согласен, я не, там, не переживаю, не парюсь, но где-то внутренне у меня идет конфликт, знаешь. То есть, что-то вот я вижу, там несогласие согласен, я вижу, как люди живут в иллюзиях, а мне хочется им там донести. Потом я понял, что я mm -hmm. трачу на это энергию. То есть мне не надо бороться. Right, yeah. То есть, ну, это путем осознания, путем, ну, как бы, это не маленькое количество времени прошло. Я перестал, я заметил эту борьбу, я начал наблюдать хотя бы, когда она включается, в каких-то мелочах. И стал потихоньку от нее отказываться. Это как вот есть костер, который горит, да, в тебе. И твоя задача просто перестать туда кидать дрова. Допустим, у тебя есть страх, ты переживаешь за что-то. Тебе надо просто переключать свое сознание на что-то другое, чтобы не подпитывать этот страх. То есть перестать подкидывать дрова. Костер потухнет, и борьба с миром закончится. Oh, Это вот sorry. у нас такие есть программы сидят, и их очень много, и чаще всего эти деструктивные программы. Поэтому я людей призываю на позитив условный, то есть все, что будет способствовать набору позитивных эмоций, образов, да, какие-то фильмы просмотры, да, то, что тебя там радует или тебя воодушевляет, да. То есть вот задач... да, задача человека, там на самом деле, там не знаю, астролог, психолог, там биоэнергетик, я понял, вот в чем суть. Суть не надо человеку передать свое состояние легкости и воодушевить человека на изменение себя. То есть не при... раньше люди приходили, я им рассказывал, какие они, условно плохие то есть но ну, я это искренне делал то есть чтобы помочь они okay. уходили негативные то есть это не то есть а внутри они были слабы, то есть они не готовы были к изменению, то есть мы как бы э, моя правда им была особо не нужна и сейчас я чуть пересмотрел эти моменты я могу дозированно людям говорить о их недостатках и самое главное передавать им желание вот к тому что все реально и на самом деле все реально то есть вот проблема в том что Вера. Проблема веры это как проблема убеждений. В подсознании должна быть какая-то программа. Вот, допустим, женщина приходит и говорит вот я верю в то, что у меня должно быть там счастье, но вот, вот его что-то нет. В подсознании стоит программа там негатива, там с детства это идет, неважно. То есть мы, мы все с вами... Мы имеем на вас да. все думки. да, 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 шаглони. Мысли это уже результат, то есть это последняя фаза. То есть мы думаем, что мысль это первая фаза, нет. Первая идет состояние, там вибрация, а потом идет как вот программа внутри. Программа уже дает реализацию в виде мыслей. Мысли ведут к действиям, да, то есть там, как люди вот в парадоксе живут. Человек говорит, хочу быть здоровым, но Ем колбасу, там пью водку, ем пельмени и так далее. То есть это не, ну не со идет, да. То есть там слух меня... так, и так, действия и расходятся с мыслями, понимаешь? То есть потому что э, это есть сознание слои такие, да. То есть мы думаем, там, допустим, там хочу iPhone 6, Вот душа будет рада, а душа на самом деле она не будет рада айфону, Поэтому когда ты ее купишь ты энергии больше у тебя не станет. Вот как передо мной был парень, да, Карате, как он правильно заметил, мудрые слова, да, то есть там э, любовь, что такое любовь? Любовь это энергия определенная. То есть имеется uh -huh. в виду, что вот я когда работаю по 18-20 по часов, и, и я реально кайфую. То есть у меня задача быть счастливым. И мое счастье зависит от кого? От внешних людей. То есть, чем больше людей сделаю счастливым, тем буду счастливым я. Но я это именно осознаю, то есть это м, стал понимать. То есть раньше можно было об этом говорить, но это не являлось моей сутью. Теперь я понял, чем я хочу, чтобы в моем пространстве, все, что меня окружает, все были счастливы. И, соответственно, люди будут мне благодарны и посылать мне будут позитивные образы. То есть мы постоянно обмениваемся. Запомни это. Mm -hmm. То есть, ты мне, я, да, ты я тебе. Да, я тебе постоянно идет обмен. То есть, если вот постоянно людям желать счастья, оно будет каким-то образом возвращаться. Я просто это стал замечать. На медитациях мы стали практиковать тоже новые практики различные. То есть мне нравится само состояние после этого. Постоянно я нахожусь, в основном, как вот вода, mm -hmm. гладь, да, то есть, то есть как бы mm -hmm. в спокойном состоянии. Бывает, когда идет приливы, отливы, то есть, это что-то мне выбивает. Это говорит о моем еще ну, далеком несовершенстве. То есть, поэтому. Слухай, В'ячеслав, у нас буквально дві хвилини залишилися, але якщо є одну штуку, яку помічаю, коли ти засинаєш, ти заспокоїшся, заспокоїшся і от трохи починаєш поринати у сон, трохи, і от ця нога починає, імпульс, знаєш, так, імпульс, тин, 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 да, смикатись. Я розумію, що це зажим якийсь, який в мене був Я розумію, що це напруження, воно виходить, да, таким угу. образом. От представ, якщо такого напруження дуже багато, потім людина починає боліти, з ним відбувають різні події, ситуації, тому, звісно, вкладайте, дорогі радиослушателей в свое здоровье, то есть в свое тело, спорт. в расслабление, в спорт, медитации, практики, позитивные эмоции, все, что способствует. То есть критерий ⁇ это расслабление. Если мое тело где-то зажато, то значит это говорит о моем чем-то неприятии. У меня очень хороший критерий, у меня очень такая повышенная чувствительность. То есть я чувствую первым делом даже уже спазм в животе, а потом только начинаю понимать, что как бы идет процесс несогласия или непринятия, или там mm -hmm. ну, осуждения, гордыни, там куча всего у нас есть, поэтому... Поэтому где-то так. То есть сон – это всего лишь отображение тебя на самом деле. Поэтому все реально. То есть... Добро, круто. А твою штуку с носом прикрытой я сегодня Попробуй спробую. Попробую обязательно. Капалабхати, дыхание, да. да. Потом расскажу. С нами был Вячеслав Каменев, тренер и инструктор с йогой. Дякую тебе. Всего доброго.